Эксперты утверждают, что сон крайне важен. Телефон. Парни, педали. Отведу его вечером к доктору. По утрам-то ни до одного врача не дозвониться. Сначала он был как маленькая пиявка, а потом превратился в осьминога. Арти! Арти, нет! Марш, не сопротивляйся моим потным рукам. Арти, пошел вон! Дорогой Арти! Красавчик. Поздравляю с появлением на телевидении. Хочу секса с тобой, твоя рабыня Марч. Слово «секс» в интернете писать нельзя. Да, у меня есть все. Одного я не знаю. Какова была бы моя жизнь с Мардж? Это все равно, что жениться на лучшем друге с сиськами. Гомерчик. Дорогая, удалось тебе поспать? Прости. Ты теперь храпишь и наяву? Марч, я тут подумал. Что? На деньги Арти я мог бы сделать ту операцию, плюс еще парочку, которые мне так нужны. Не раздевайся. Стойте. Так вы думаете, Марч в нее влюбится? После того, как я 2 раза водил ее на хоккей, я бы тебя бросил. Я тоже. Я сам только об Арти и думаю. Не идет он меня из головы. Боже, вы правы. Верну ее, пока не поздно. Симпсон, привет. Симпсон, тебя нет в списке гостей. Приказ короля Зифа. Да ты пил. Всего 25 лет. Ну-ка, пошли. Могу я попросить чмокнуть меня в щечку? Можешь. О, нет. С вас $912. Счет барону Поцелуйскому. Нет проблем. Господин барон, вам счет. Это чья же шутка? О детях не беспокойся, они у Петти и Селмы. У Петти и Селмы? К черту! Следи за камерой, гаденыш. Прощай, дорогая. Получите 13-ю скважину, как только сожгут трупы. То, что надо. Уйду из этого мира, как пришел, грязный, кричащий, оторванный от любимой женщины. Быстро и глупо. Так умру я. Дурачок спас мне жизнь. И наш брак своим новым изобретением, преобразователем храпа. Спокойной ночи, Гомерчик. Да, дорогая.